Гра, яку грають на ковзанах, поки вперше з'явився в Голландії в 16-17 століттях. Безліч каналів, що прорізають країну, сприяли тому, що взимку, коли замерзли море, голландці пересувалися на ковзанах. Заради забави хтось вигадав ганяти грудку тканини. Поступово така забава перекочувала в Англії і середини 19 століття стала повноправним учасником усіх зимових змагань. Почали формуватися правила гри, з'явилася ворота, шайба, яку спочатку вирізали з гуми. Грана була величезної популярності, і в 1893 році генерал-губернатор Канади Лорд Стенлі заснував срібний кубок для нагородження кращої команди чемпіонату країни. До сих пір кубок Стенлі є заповітною мрією всіх хокейних команд об'єднаного чемпіонату США і Канади. А які заповітні мрії запорізьких юних хокеїстів? Дивіться далі. Улюблений багатьмак з умови спорту хокей отримав новий поштовх для розвитку Запоріжжя. Почалося все з групи батьків, які. Об'єднались своїх дітей на невелику хокейну команду. Тепер це дитячо-юнацький хокейний клуб Білі ведмеді, який проводить тренування у льодовому манежі Ментелиця. Давно ваша дитина занимается хоккеем. И чи подобається їй займатися? Занимается хоккеем уже год, очень нравится. Мы ездим, участвуем в чемпионате Украины в Днепропетровске за днепровскую команду. Нравится ему сам хоккей. Еще здоровье улучшилось, меньше болеть стал. Наш ребенок занимается уже почти больше года, в принципе с февраля того года получается. Ну, хоккей это вообще наш любимый теперь вид спорта. Без него мы вообще никуда. Болеем, не болеем, школа, не школа. Хоккей у нас прежде всего родителей дисциплинировал так, что выходной, не выходной, хотим, не хотим, мы все время на хоккее. Ну, это все, что может быть лучше. Вообще хоккей это отличная дисциплинная игра. Хоккейный клуб у нас как большая дружная семья, все праздники, мы все на катке. Это как одна большая дружная семья, так что добро пожаловать всем. Приходите, будем только рады и счастливы всех увидеть вместе с нами, в наших рядах. Почему самые белые медведи? Дети выбрали такое название, команда начала называться ⁇ Белые медведи ⁇ Чи занимаются у вас дети внутренне перемещенных культивов, как они адаптировались? У нас занимаются разные дети, также и переселенцы адаптируется быстро, буквально одна-две тренировки. у нас коллектив дружный, мы готовы принять всех и переселенцев, и наших деток всех. Мне очень нравится заниматься этим видом спорта с мальчиками. мне не очень тяжело, потому что они нас поддерживают, у нас две девочки в команде, вот и еще одна маленькая. Нам достаточно легко, потому что мальчики нас поддерживают, всячески помогают нам. Да, я решила попробовать, мне понравилось, поэтому я пошла заниматься. А чувашка на тебе форма хоккеиста? Э, не очень, Ну единственное, переносить очень тяжело, потому что большая сумка, вот, в транспорте не помещаешься. Все давят, все смотрят на тебя, говорят, что «А, как? Ну, такая большая сумка и такая маленькая девочка». А скажи, вплывают тренування на твои успехи у школе? Да нет, никак, наверное. Потому что, ну, мне кажется, лучше всего это спорт. Ну, потому что школа как-то скучная, так, немного. А хоккей да, – это такая мужская команда и такое. А яку ты мету хочешь достигнуть у сфере этого спорту? Я хочу играть сейчас за границей, ну, потім в КХЛ, потом в НХЛ попасть. Я хочу в дальнейшем это, стать хоккеистом, быть спортивным, это, чтобы у меня ничего не болело. Чи важко тобі бути вратарем? Что подобається тебе? Мне, ну, я сам захотел быть вратарем. Сначала я был обычным хоккеистом, как остальные. Потом мне понравился вратарь, э, врат, ну, стать вратарем. Э, Пусть мне будет тяжело, но я буду бороться с этой тяжестью, буду нового узнавать и буду расти, расти и расти. Скажи, как давно ты занимаешься хоккеем? Я занимаюсь уже ровно год. Вот недавно нашему клубу исполнился год. Зовут меня Вова, ученик 76-й школы. По учебе вроде все хорошо, а по тренировкам еще все подтягивать и подтягивать. Мечтаю стать профессиональным хоккеистом и в будущем попасть либо в кон... континентальну хокейну лігу, або в національну хокейну лігу. На сьогодні юні хокеїсти знаходяться під опікою спортивного клубу Хорта. Двері колективу відкриті для дітей у віці від 5 до 15 років. У найближчих планах створення команд за віковими категоріями, які братимуть участь в змаганнях першості України. Яку хокейну команду ви вважаєте найкращою в світі? Я думаю, білої медведі будуть найкращою команда.